Вот я знаю, как это начинается так, а потом Мазибаева разгоняется и никак не дает закончить. Мы готовы. Всем привет! С вами подкаст «Женщины беспокойного ума» и его авторки, ведущие. Салям, меня зовут Айнур Мазибаева. А я Игуль Черендинова. Мы журналисты, документалисты, исследовательницы. Да, наша специализация – это все, что касается кочевниц прошлых веков и женщин начала 20 века и текущего периода. И сегодняшняя тема звучит как «Женщины и здоровье». Да. Темы у нас Давай назывались... скажем «Женское здоровье». Нет, я не согласна. Это как будто сузит вот этот гендерный коридор. А мне кажется, что проблемы и вещи, о которых мы будем говорить, и факты, которые мы будем озвучивать, они касаются вообще всего общества. И поэтому вот это вот загонять женщин как это, в гендерный коридорчик, вот вам туда, а мужчин сюда, я не согласна. Ладно. И приведу, кстати, пример, почему я так считаю. Согласна с тобой в этом пункте. Почему мы заговорили об этой теме? Недавно я наткнулась в Инстаграме на профиль врача, женщины, которая рассказывает о мамологии, то есть ее специализации. И она привела пример, когда к ней пришла на прием женщина с совершенно запущенным случаем. И там прозвучала такая фраза типа: ну, что ждала? А она говорит: ну вот хотела детей сначала родить всех, а потом заняться собой. И там, конечно, фотографии просто шокируют, там просто ужасная ситуация. И потом, видимо, уже на волне этой же публикации сеть распознает мой интерес и подкидывает другие. И прям ряд публикаций я увидела практически на одну и ту же вот тему, ситуацию, да. Там к флебологу пришла женщина, и тоже подпись на фотографии ужасной, там, ужасного состояния нижних конечностей, где написано «всех отражала». И я вдруг подумала: да, действительно, я сама недавно только с роддома, и когда мне было плохо там, да, и я чувствовала себя ужасно, я вот прям клялась, божилась себе, что как в последний раз, вот только стоит мне чуть-чуть на ноги встать, все, вот ребеночек чуть-чуть оформится, я займусь собой, я займусь своим здоровьем, я буду прям вот витамины, там, спорт, прогулки на свежем воздухе, чистое питание. Но вот сейчас уже 5-й месяц идет, и я до сих пор ничем не занялась. Будем чувствуешь честны. Себя как? Ну и чувствую себя, соответственно, каждый раз, когда у меня очередной приступ гипертонии, здравствуй, старость, я говорю: завтра я куплю препараты, завтра я начну контролировать. Что с нами не так? Почему мы, женщины, ставим свое здоровье ниже, чем другие вещи, другие заботы, и в том числе и бытовые, и дети, и все. Это в нас заложено? Всегда так было? Или я одна такая? Хотя нет, вот судя по этим Instagram Stories, как будто это да, не в одиночестве, какой-то тренд, блин. Я бы, знаешь, почему еще так внимательно слушала и согласна с твоим вопросом, что с нами такое, но я как будто его хочу не только на женщин распространить, а в целом на общество, потому что я сегодня смотрела утром фильм перед записью, и там, вкратце скажу, значит, женщина, мать семейства, 2 ее бывших мужей, и у нее сложная ситуация, она с каждым из них что-то обсуждает, она говорит о своей проблеме, что ее там все достало, что она не справляется, что она не выгребает, все на ней ездят. Вот. И какая реакция этих мужчин? Один говорит: у тебя что, ПМС? А второй мужчина говорит: ну у тебя, наверное, климакс. То есть, да, понимаешь, про что я говорю? То есть, как будто бы есть проблема, мы, правда, все ее признаем, что да, женщины там, и скрининг нужен, и в этом плане у нас общество, слава богу, не запущено в этом плане. Но при этом есть на обывательском уровне, как будто, господи, там у женщин что-то как-то странно все устроено, лучше про это не знать, но как-то маркировать как что-то непонятное. Да. И я думаю, любые огрехи твоего самочувствия или настроения можно всегда списать на ПМС, либо на климакс. Да. А вот сейчас в моем случае, пожалуйста, на менопаузу. Конечно, сколько тебе лет? Менопауза, все. И как будто вопросы вообще отпали. И все, и женщина остается с этим одна. Вот здесь я с тобой согласна, да, что да, возник вопрос, что-то есть. Всегда ли так было? И к тебе, как к человеку, который исследует наше прошлое, чисто в историческом разрезе, были ли какие-то факты о том, как
Относились ли по-особенному к женскому здоровью? Бдили ли за ним вообще? И можно ли из исторических источников какие-то любопытные вещи почерпнуть? Я поклонник вообще работ, которые посвящены концу 19-го, началу 20 века, потому что просто там много материалов, есть много свидетельств, фотографий, хроники, воспоминаний и конкретных заметок специалистов. И вот когда мы с тобой предположили, как может состояться наш разговор, я, конечно, обязательно поделюсь какими-то историческими ну, не знаю, сведениями, но при этом я каждый раз какой-нибудь факт, который я найду, например, я могу сказать, что там у кочевников замечательно было с дородовыми обрядами и народной медициной, которая заботилась о здоровье молодой снохи Келин, о здоровье младенцев, потому что они не выживали. Да? Я могу сказать, что там, например, вот, кстати, это факт, есть в работах, пожалуйста, что, например, до революции женщин, ну так, их называли шаманки, мужчин называли бахсе, но вот, условно говоря, целителей, да, такого плана, и мужчин, и женщин было одинаково. И женщины были известны, не менее известны и не менее авторитетные. Их было не меньше, чем мужчин-шаманов, или бахсы, как мы привыкли говорить. Но при этом, что нам это современным женщинам скажет? Ну, как бы, да, было вот так устроено в степи, но почему мы так сейчас относимся к женскому здоровью, как выяснилось? Ну, есть Да, какая-то оговорка, извини, что я тебя да-да. перебила, в том, что условия прошлых лет, да, ну, в смысле прошлого столетия Мгм. даже, да, точнее говорить, они одни. И у нас сейчас, у нас есть, в принципе, все, чтобы заботиться Мгм. о своем здоровье. У нас есть очень много информации. Даже если ты не там вообще далек от медицины и от каких-то от понимания сложных процессов, происходящих в твоем организме, ты всегда можешь погуглить. Да, да. Да, кем-то это, ну, как бы самолечение не приветствуется, но разумная, как бы очищенная такая твоим мозгом информация, она тебе может помочь. То есть, по крайней мере, ты можешь погуглить и понять, что, ага, значит, вот мне стоит, по крайней мере, сделать вот то и вот то, да. У нас просто, мне кажется, в обществе сейчас какой-то тренд, что все занялись вдруг психическим своим здоровьем или психологическим, как точнее Ну, и так, и выразиться, так. да, и так, да. Все там настраивают какие-то вибрации для того, чтобы стать успешнее, стать богаче, стать там проявленней, осознанней. Но именно с точки зрения здоровья, обычно вот физиологического Мгм. твоего состояния ничего не поменялось. Опять же, на примерах из роддома. Мгм. Я там провела некоторое время и, как, естественно, журналист, не упустила случая понаблюдать за характерами и типажами. Было очень мамочек много, которые достаточно возрастные. Да? Раньше, если я наблюдала, там молоденькие девчонки совсем рожали, понятно, что к ним приходит такая акушерка, которая там достаточно грубо ставили вопрос ребром, что ты там свою грудь жалеешь, разминай ее мощнее, вот такие вот разговоры там наблюдаешь со стороны, думаешь, что за вот жестокость какая-то по отношению к этой юной девчонке, которая Мгм. впервые вообще все это делает. Но в этот раз я наблюдала, что в основном такие бывалые мамы были, очень в возрасте для рожениц, и они еле живые ходили, тем не менее заботились там полночи со своим ребенком, потому что я тоже ходила в эту молочную кухню среди ночи, и мы вот все сгорбленные стоим там с трясущимися ногами после кесарево сечения, и каждая рассказывает свою историю, у которой там, блин, целая цепочка заболеваний, и я думаю, ну, я, может быть, на себя со стороны не смотрела, но все равно в голову приходит мысль, вот ты же шла сознательно как-то на эту беременность. Ну, может быть, ладно, не сознательно, но было же время как-то подготовиться. Как вы не боитесь вообще рожать? Тебе завтра этого ребенка воспитывать. И хотя бы до определенного времени надо его довести, чтобы у него была мама, хотя бы из этой позиции соображать. Но все как-то так расслабленно, именно расслабленно с точки зрения своего здоровья. Один случай там я наблюдала, когда мать, только что родившая, ей 50 с копейками. Молодец какая. Врачи над ней тряслись, прям вот как бы выхаживали, и, видимо, сложный случай. И когда подошла к ней акушерка и говорит, ну что, надеюсь, на этом все, она сказала, наверное. То есть она предполагает, что это, наверное, это не нет категоричное, что она больше не будет рожать. Она еле стояла на ногах. Наверное, говорит. То есть я к тому, что мы стали по-другому относиться к своему здоровью, Мгм.
Или это всегда так было? Вот исторические примеры мне нужны только для того, чтобы понять. Ну, Мы просто сместили какие-то акценты в своем здоровье, там, вообще в своей мгм. жизни, со здоровья на что-то другое, либо это всегда так было. Но у меня как будто нет однозначного ответа. А его не может быть, Да, мы же просто рассуждаем, да, но я понятное вот когда дело. тебя слушала, твои рассказы, да, о роддоме, я как будто бы, у меня было ощущение, что так я постарше же и тебя, и там многих слушательниц 50 плюс, да, то есть у меня такое ощущение, что таким каким-то советским прошлым повеяло, вот, и это вот как раз про вот эту часть я хотела тоже успеть рассказать, что когда менялась власть в Казахстане, в казахских степях, то сюда же ведь приходили с определенным политическим идеологическим курсом и месседжем. Нужно было встроить нашу степь в общую промышленно-индустриальную систему Советского Союза, строящегося. И для этого нужны были руки. И вот женщин тогда типа освобождали, женщин Востока. Их, конечно, после этого сразу запрягли, им дали при этом много прав. И при этом, вот очень одна штука интересная, в общем. Добавили нагрузки, я бы сказала, прямым текстом. Да, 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 да. Но при этом мы же наследники, в том числе и этого периода. И вот я хотела бы привести очень интересную работу. Она называется «Модернизация ранней советской эпохи в судьбах женщин Казахстана Звучит тоже 1920-1930 по-советски. годов». Да, ее автор Жанат Кундакбаева, доктор исторических наук. Так вот, она говорила, что когда сюда заходила советская власть, то большевики, они же еще строили как бы нового человека, нового типа, соответственно, новую женщину. И здесь нужно было привести кочевников, в том числе, к новым стандартам быта, санитарии, гигиены и все такое. Это было все Ну да. прописано. То есть, Предполагалось, конечно, в этих что... красных юртах агитационных, которые кочевали вместе с аулом, женщин типа учили там, мыть, подмываться, мыть ребеночка, Ну, пеленочки, всё такое. предполагалось, что кочевники отсталые, что они никогда не знали слова гигиена, что у них все в антисанитарных Да, жили чуть ли не условиях. Да-да-да. вместе со своим животным. Но это, конечно, Ну, неправда. Это абсолютно неправда, однозначно. потому что мы, как с тобой, как авторы ни одного этнографического проекта, знаем, как было это вообще устроено в степи. Ну да, начнем с Если того, это что еще даже, по-моему, в бронзовом веке, в захоронениях бронзового века находили предметы санитарно-гигиенического обихода. назначения. Да-да-да. То есть Все те эти же зубочи, зубочистки. уховертки, вот эти вот Да-да-да. гигиенические наборчики. И тем более все помнят, что на юге Казахстана в городах и существовала своя система канализации очень сложная, где в доме в туалет как бы не ходили, и бани были, и все на свете было. То есть вот да, то есть понятно, что если вам это интересно, а я надеюсь, что вам это интересно, у нас на подкасте есть масса выпусков на эту тему. Обязательно вот приглашаем вас послушать, и на YouTube тоже выпуски послушать и посмотреть. Так вот это я к чему? Мне кажется, что мы как будто до сих пор разгребаем вот этот вот слом и стык, когда по-старому типа плохо, по-новому хорошо, а женщина как будто за это отдувается. То есть, ну никто же с наших мамочек и женщин, девушек не снимает тут нагрузку быть успешной, быть привлекательной. Обязательно ты должна состояться как мать, ты должна состояться как жена, как спутница. Ну, то есть ты хочешь сказать, что Этот прессинг, он никуда не делся. нагрузка на нас Никуда не увеличивается, увеличивается. Если раньше мы должны были быть там женой, матерью и бдеть за домом, так Да. сказать, потом добавилось, что в колхозе она должна быть еще и ударницей, Передовицей, да. передовицей, там, и там еще активная участница. если наукой занимаешься, ты должна защитить диссертацию, да, Да, то есть, да. наука Стойкая добавилась. карьеру. Потом в 90-х ты еще должна уметь торговать и деньги Вытаскивать зарабатывать. семью из А теперь ямы. еще и добавились вот эти все успех успешный, осознанность, раскрытость. Да, еще должна быть принимающая привлекательность. мамой. Ты Да, что, да, конечно. Еще ты должна не навредить ребеночку своему. При этом я читала недавно исследование о том, что у женщин успешность у женщин чаще всего зависит от ее внешнего вида. А внешний вид это, ну, как бы и здоровье тоже. То есть, Тут, если ты- знаешь, как будто такая штука. Получается, на нас нагрузка. Нет, смотри, вот успешный вид, понятно, как будто вот сейчас с появлением соцсетей успешный вид, его как будто можно имитировать. Нет, имитировать Ну, вспомни можно, вот- ну, но вспомни в чистом фильм вот- бизнесе, где ты тет-а-тет, ну, в смысле, face-to-face встречаешься, ну, ты же не Нет, можешь не, там. помнишь фильм нашумевший Баян Алагузовой про, как он называется, про домашнее насилие? Там женщина, Бахыт. главная героиня, да, она же, что начинается? Она же себе делает
кайфный мейкап, она себя так вот внешне все это все, и она выходит, пыша здоровьем просто вот этой всей установкой. Да это, мне кажется, имитировать здоровый вид и вообще как плюнуть, Ой, расплюнуть. имитировать-то можно, но рано или поздно все это сломается. Ну вот, и вот в этом женщина остается одна. Как лечились в степи? Как к женскому здоровью относились и были ли способы вообще? Да, были. Мы с тобой делали про это программы. Я просто сейчас вдруг почувствовала себя таким экспертом, хотя хотела рассказать про обряды и народную медицину, связанную с родами, беременностью. А здесь, по-моему, извините меня, ты больше специалистка. Чисто на Скажи, практике. скажи, пожалуйста, вот я всегда хотела тебя спросить, но забывала. Вот есть же такое блюдо, которое халжа, Да. когда шельдяхана, когда сноха разражалась, и чтобы ее поддержать, ей вот этот целебный бульончик подавали. Тебе так делали? Нет. Серьезно? Я плохо переношу баранину. Ну как-то вот Вообще, питанием как бы, тебя да, как-то с питанием традиция тебя. осталась. И на самом деле, вот опять же, да, вся та же наша песня про то, что в степи питание, образ жизни очень экологичный и очень продуманный был. Мгм. Это не потому, что я так сильно хочу нас похвалить там или еще что-то сказать, какие мы великолепные, да, там, как в некоторых YouTube А мы великолепны, каналах, если да. что. Любят казахов похваливать, поглаживая их по эго. Нет, просто это действительно выглядит очень разумным. Недавно родившей мамочке полагалось обязательно очень насыщенное питание, в том числе вот это вот баранья сорпа со всеми прибамбасами. Как правило, по традиции мать ее, то есть наша бабушка, привозила барашка там свежезаколотого, варили свежайший бульон, чтобы он был жирный, насыщенный. Именно жидкость восполняли. То есть в нее никто мясо не пихал, понятное дело, но жидкость, вот эта сорпа, и ее полагалось завернуть в шубу или там под несколько слоев одеяла, чтобы она лежала, потела, выводила какие-то токсины, по всей видимости, и набирала сил. То есть младенец в это время мог быть у бабушек на руках. То есть вот эти 40 дней охраняемые и младенец, и мать, они должны были в изоляции. Во-первых, не контактировать с болеющими или с какой-то внешней заразой. Во-вторых, никакого дурного сглаза, да. Во-вторых, набраться сил. Ну, классно же. Да, соглашусь. Классно. А еще, Я, когда лежала, я, к сожалению, действительно бульоны просто плохо переношу. ну а белое, молочное, это что же для, Да, это ж все кальций. это. А напротив меня девочка лежала, довольно молоденькая мама, вот она прям с удовольствием литр бульона, к нему Налегала. мяско, все, тык-тык-тык-тык. В советское время, кстати, а может не в советское или последнее, вот с первым ребенком, когда я лежала, существовало мнение, что нужно придерживаться жесткой диеты. К счастью, сейчас уже все от этого отходят Мгм. и питаются интуитивно. Кстати, я еще вспомнила в советское время, и я помню, это вот байка в нашей семье, что когда родилась моя сестра, пришла участковая педиатр и закатила маме такой скандал, потому что она обнаружила, что наша Апашка, мамина мама, курдючным жиром младенца Ребенка. смазала, да-да-да. И вот эта педиатр, она говорила, это антисанитария, как вы можете, это Ну да, короче. все эти традиционные примочки, они остались. И до сих пор детей и купают в очень соленой воде. Да. Потом после купания в соленой воде смазывают либо курдючным жиром, либо прокипяченным растительным маслом. Мгм. До сих пор кто-то рекомендует, если ребенок засопел, капать грудным молоком в носик. И там все, что ты, допустим, ешь, считается, что получает ребенок. Ну, как бы на самом деле это, конечно, не так. Но понятно, что ты получаешь витамины и микроэлементы из питания, и оно, перерабатываясь, переходит в молоко. Но не так, что ты там ешь жирный сорпа, и ребенок твой такой же. Все-таки я не могу снять как-то идеологического налета от медицины, которую мы наследовали, что нужно привести женщину в порядок, чтобы она работала. Вот. Ну, и при этом надо объявить, что там какие-то народные средства, которыми вообще выхаживали женщину, что это типа вред и отсталость и бред феодальный. Так вот, самое интересное, что делала медицина, например, да, это вот в регионах, где были очень сильные нормы ислама, имею в виду страны Центральной Азии, там символом вот чистоты, обновления, новой жизни женщины был, конечно, вот церемония снятия паранджи. И там же еще носили такой национальный головной убор, бюрек. У нас же тоже есть бюрек. Так вот,
Значит, в Туркменистане с приходом советской власти велась борьба как раз против ношения бурыка. Мне иногда попадались какие-то карикатуры, какие-то странные, я не очень сильно понимала. Там высмеивали этот, Бырк. да. Это Чем так, он им не угодил? во-первых, называли «долой бурык», и была карикатура, и медицинские статьи о том, что головной убор очень тяжелый, и он вредит осанке спины и здоровью в целом. Это я к чему? К тому, что мы, конечно, много что наследуем, но при этом все-таки мне кажется, что как будто бы время оставляет, вот, ну, сносит шелуху ветер времени, а что-то остается. Вот. И когда ты спросила, а что остается у нас? Ну вот ты сказала про вот, подсоленную воду, ну вот еще же какие-то остались народные вот эти вот средства. Они до сих пор практикуются. И вот это, кстати, за это в семье отвечает женщина. Есть работа Инги Стасевич, она на основе ее экспедиции в Западный Казахстан, и статья называлась «Бақсылық и практика традиционного целительства в современном Казахстане». Вот она как раз говорила, что большое распространение имеет формы домашнего или семейного целительства, приемами которым, конечно, в большинстве пользуются старшие женщины в семье. Вот это осталось, это вот наша традиция, наши обычаи. Но мне кажется, от этого не стоит отказываться. Ну, когда у тебя болеет ребенок, или, в принципе, в семье кто-то Да и болеет, сама ты, если не ну, догомогаешь, да. то... И если вдруг традиционные медицинские уже средства не помогают, то ты и аластау будешь делать, и умывать ребенка будешь, и солью его И серебром сразу и вот серебром, все на себя наденешь. лишь бы сработало. Ну, профилактика здоровья, Да. почему бы и нет? Вообще, конечно, надо, наверное, сказать, что я вот задаюсь этим вопросом, да, что как к женскому здоровью относились. Но тогда, наверное, совсем здоровье было другое. Представь, они жили там в условиях природы. Летом непременно кочевали на Джайляу. Джайляу – это чистейшее, что значит, курорт высокогорный фактически, да. Питались относительно чистой едой, это свежее мясо всегда. Казахи не практиковали там какие-то там сложные блюда, сладости, там, вот эти сладости, вот. все, что сейчас мы считаем вредным, да. Они часто были на свежем воздухе, много занимались физическим трудом, это опять же влияло. В общем, ЗОЖ в чистом виде. Ну, правда же? Наверное, как-то по-другому. Но и опять же, учитывая среднюю продолжительность жизни тогдашних людей, женщин в частности, и то, как они часто умирали во время родов и на первых порах, не знаю, наверное, каких-то специальных там вот приспособлений. Может быть, они даже не задумывались, что надо как-то там лечиться. И прибегали к помощи тех же бахсы или знахарок только в крайнем случае. Есть одна как бы беда, где вот прямо вопрос женского здоровья, он был как и обсуждаем, и предметом усиленного как бы решения, это, конечно, бесплодие женское. То есть, вернее так, если женщина очень долго не могла забеременеть, то она ездила и по святым местам, и в бахсы обращалась, и это отражено в практиках, и в обычаях, и в каких-то обрядах, где исключались вот женщины либо бесплодные, либо бездетные, либо женщины, у которых умирали дети. Но при этом, вот это, кстати, то, что сейчас, в чем появилось отличие, но при этом в прошлые века вину за бесплодность возлагали сразу на женщину автоматически, вопрос о мужском бесплодии как бы даже не возникал, его было очень сложно доказать. И, эта мысль приходила прям в последнюю очередь. Если у тебя 3 жены, и у каждой нет детей, вопросы, да, есть, да. Ну вот какое-то судебное право показывает, что были такие прецеденты, можно было развестись на условии, если ты докажешь мужскую бесплодность. Так это я к чему сейчас договорю? А сейчас как будто бы проблема, я боюсь наврать, но встречались какие-то статистические выкладки, которые говорили о росте мужского бесплодия. Вот, и вот я тоже задумалась, либо его раньше не могли выявить, а сейчас выявляют, либо раньше его не было, а сейчас оно как-то появилось. Ну, как ответ на то, что население планеты просто гипер возросло на 8 миллиардов. То есть, может, как будто бы эволюционно наш вид как бы сам себя как-то пытается урегулировать. Вот я про это хотела. Звучит жестко. В общем, конечно же, есть и у мужчин, и у мужского здоровья тоже проблемы. И вот эту штуку я тоже еще договорю. Есть такая книга, называется «Невидимые женщины». Или «Почему мы живем в мире, который устраивает мужчин». И там есть статистические выкладки, если вам интересно, поищите. Я не могу все запомнить, но я запомнила, что там есть сведения о том, что много лет, в 20 веке, по крайней мере,
диагностика тяжелых заболеваний и фармацевтические выкладки, они были основаны только на том, что не исследовались Женщины. симптомы женского организма и даже не брали в расчет экспериментов там, если брали на мышах, то есть брали только лекарства, которые испытывались на самцах, а на самок нет. И, соответственно, смотрите, что выявилось. Выявилось, что, например, обычно считается, когда говорят «человек умер от инфаркта» или «у человека инфаркт», первый образ, который в массовом сознании возникает, это мужчина пожилой. Да-да-да, И типа такой у него обязательно, убеленный да, сильно. жжет в груди, это все. У женщин, оказывается, совершенно другие признаки инфаркта. А как будто бы медицина не сразу про это поняла и не сразу знала. Соответственно, и лекарства другие. Те успокоительные, которые принимали в массовом порядке, по-моему, американцы, Мгм. выяснилось с годами, что они страшно вредили женскому здоровью. Просто потому, что фармакологические компании даже не задумывались это протестировать на женщин. Ну, не знаю. В общем-то, это подтверждает, вот, по-моему, у казахов есть одна такая поговорка, я могу ошибиться, наверняка меня кто-нибудь поправит, крыжанда, Мгм. да, что у женщины там 40 жизней. О, Что-то типа того, ну, что на ней можно пахать и пахать. И мне кажется, это вот оттуда еще идет. Конечно, в обществе там заболевшая жена или здоровье женщины, наверное, я неправильно выразилась, наверное, недомогание. невыгодно просто было, понимаешь? Если там молодая кельн, на первых порах они все заботились, Мгм. старшие родственники особенно, да, помогали ей с ребенком, потому что она должна была как можно больше еще родить. Да, да. Род должен продолжаться. Мгм. Надо вырастить как можно больше воинов там и так далее, да, поэтому они все заботились о ее здоровье, соответственно, тоже. Нужно обязательно, наверное, проговорить о том, что молодых девушек, их джингешки, Мгм. обязательно просвещали на предмет и половой жизни, и гигиены, и прочее, прочее. То есть, Женского цикла, да, да, конечно. поэтому, и причем это делалось в достаточно раннем возрасте, учитывая, что отдавали замуж в 13-14 Да, да. лет. Здоровьем девушек, по крайней мере, половым, репродуктивным здоровьем Мгм. занимались. Джингешки обязательно там старшие женщины из семьи просвещали, объясняли и так далее. И заботились, И соответственно. Та же заботились, да. Инешка. Все заточено под какой-то утилитарный смысл, про то, что род продолжался, семья множилась. Мгм. Это зависит, опять же, от условий жизни в степи, да, из-за того, что они часто умирали не только там от условий. А сейчас я так понимаю, что вот ты же начала разговор с того, что почему женщина сама о себе Да. редко задумывается. Что как Ну будто вот, бы вот опять можно же, вот этот, выдохнуть, да, от вот этой этот вот постулат про нагрузки. то, что Аиль Крыжанды, или как там, Мгм. я не могу ошибаться, у меня просто всплывает это периодически в голове, когда я, например, лично, да, устаю там от бытовых дел, ты там что-то там с детьми, одной рукой качаешь ребенка, что называется, другой там помешиваешь кастрюли, еще что-то там надо делать, еще с детьми уроки, ты стрессуешь, ты устаешь, и ты думаешь, ну, господи, ну все так живут. Все бабы справляются, а ты что тут не сахарная, не растаешь. Вот этот какое-то стереотипное представление о том, что ты можешь выжить, и ты для Мгм. этого создана такой сильной, и вот как бы тебя для этого взрастили, он откуда-то есть во мне, например. И я уверена, что любая женщина, ну, как бы, которая была в аналогичной ситуации, наверняка испытывала такие же чувства, что ты тут жалуешься, смотри, там это, Маврипа еще успевает еще деньги зарабатывать. То есть, и в таких случаях, вот я самой себе, например, точно говорю, что я не смотрю на других. Я, например, в Инстаграме практически ни за кем не слежу, кто транслирует этот успешный успех и прочее, прочее. И каждый день напоминаю себе, что нужно выдыхать, не нужно тянуть все. Если я могу попросить о помощи, я ее всегда прошу. И, конечно же, в очередной раз я себе делаю пометку в плане, что записаться к врачу. Дойду когда-нибудь. У меня тоже есть мой собственный внутренний критик, и когда он мне вот начинает вот это пилить, вот все же вот женщины вот так, а ты что не так, я такая, ну вот я не так, иду и делаю себе ванную с солью. Вот. Но на скрининг ты ходишь? Обязательно, обязательно, потому что это моя ответственность. И вот. Кроме меня, обо мне никто не может не позаботиться Ну вот, так. это очень важный момент, и мне кажется, вот прям все женщины, мне недавно прислали уведомление, что нужно пройти скрининг, Мгм. и надо пользоваться этой возможностью. У нас бесплатная медицина не так уж щедра к нам, будем Да, но честны, да, эту но хотя позицию бы она эту закрывает. опцию надо использовать и Мгм. регулярно делать скрининг.
Я, кстати, хотела Давай. зачитать, что 2 сентября этого года стартовало в Казахстане мультииндикаторное кластерное обследование. Разработано ЮНИСЕФ исследование и проводится, естественно, Бюро национальной статистики. Они будут в 24 тысячах домохозяйств, городах и селах страны проводить анкетирование, и в этих вопросниках будут различные аспекты жизни и здоровья женщин. О, вот это классно. И я вот очень хочу увидеть результаты вот этого исследования, посмотреть, что вообще ответят наши женщины и в каком состоянии в целом здоровье нации, да? Здоровье, состояние жизни, качество жизни. И я надеюсь, что в следующих выпусках мы поговорим о результатах другого исследования. Оно уже есть, оно очень свежее, оно проходило в одном из регионов Казахстана, и оно называлось «Репрезентация материнства в казахской культуре. Традиционные практики социализации детей». То есть мы узнаем, мы вам расскажем, какие обряды соблюдают наши женщины, а До какие сих уже пор. перестали соблюдать. Да, и вы очень удивитесь. Меня, например, эти результаты иногда позабавили, а иногда прям впечатлили. Вот. Надеюсь, вы заинтересовались. Заинтригована. Да. Увидимся в следующих выпусках подкаста «Женщины беспокойного ума». С вами были его авторы, авторки. Мне удобнее говорить авторы проекта. Меня зовут Айнур Мазибаева. А я Игуль Черендинова, и до новых встреч. Услышимся.